Я подсел на кофе и на стихи. Я во власти дерганой пластики. Для меня эти вещи как костыли. Посмотрите, я человек-пластилин. Я сейчас начну про лазурный свет. Мне струится музыка, коей нет. Я пружина, я человек-вулкан. Не могу себя удержать в руках. Я сажусь в кабину, беру разгон. Мне на небо, там у меня гнездо. Там волшебный мир для меня сплетен. Отвези на небо меня, лифтер. Не могу заткнуться, трещу об одном. Ты глядишь на меня, как цепной бульдог. Я вибрирую, я человек-колотун. Человек-трансформатор Луны в Сатурн. Я по запаху чую, что поздний час. Но давно привык полуночничать. Все молчат, и в этом есть плюсики. Я читаю кофе, я пью стихи. Но спадает вдруг пелена с лица лифтера. Тернил кусает, а ластится. Мы сливаемся в ленту Мёбиуса и выходим вместе на небесах. Лаговест, смолк, go west. Уехал мой сын, как бест, как волк. Я совершенно один, я совершенен, как холод. 35 километров над удушение тех, кто молод и свят. Опять и опять заставляет кровь горлом выбрасывать в кашле надсадном кровь слов, не вен в обмен. Душа не растает городом мертвых, продолжающим что-то отплясывать в круге осадном чужих миражей, стеклах блеклых, загаженных витражей, утративших яркость навек, где каждый фрагмент расколот. Я совершенен, как холод, не как человек. Не как человек.